Вам не понять меня, а мне не подобрать слова. Ведь каждая душа тоскует о своем. У всех своя температура, чтобы сгореть дотла. Мой градус — это разжечь на дне стакана фонари. Твои глаза сквозь музыку услышать. Романтику души, как струны, натянуть и трещины твои на миг губам приблизить. Любовь порой сложнее, чем просто унисон родных сердец. Это магия уединения, она о том, чтобы понять, о чем тоскует и поет она одна. А может быть, о ком? И счастье будет не просить взамен от слова ничего. Совсем. Когда полюбишь, а главное поймешь, ты хруст ее колен, который порой ломает то ли от радости, то ли от страха перемен. И я не грущу, я восхищаюсь. Мне довелось потанцевать с тобой, быть поводом твоей улыбки. И я снимал с тебя так медленно весь запах твоих снов. Играл на волосах, как фортепиано. И ты порою делала из-за меня невинные ошибки. Мы открывали каждый день друг друга. То смело распахнувши дверь, а то на цыпочках приоткрывая тюль секретов. А там за ними тишина. Лишь ароматы ладана и леса. И свойственных только тебе переживаний. А чем же пахнешь ты сейчас, моя любовь? И вот еще подумай, ведь это не любовное признание. Я оставляю ориентир на света луч пронзительной любви, и от которого сгорел я сам, и на пути и ты. А вот она останется. Навек босые к ней следы для будущих таких романтиков из пепла, как я и ты.